Здорово, пацаны! Сегодня уже третий видос, посвященный такой теме, как кастомизация советского мотоцикла Минск. Не буду вас задерживать, приятного просмотра. Погнали! Для начала я взял толстостенную трубу и начал ее выгинать для подседельной части мотоцикла. Кто смотрел прошлые серии, знает, что я отпилил оригинальный багажник с мотоцикла Минск. Обрезал трубу, предварительно отмерив ее размер. После занялся разборкой сидушки от мопеда Карпаты. Снял еще оригинальный чехол. Профессионально подогнул неровные края молотком. После чего, смерив размер, начал пилить. Профессионально согнул трубы трубой. После взял и поприхватывал все сваркой. Отмерил размер сидушки и начал резать. Немного подогнул края труб. Начал варить каркас. Приварил усиление рамы. После всех работ подставил бак и начал мудрить с его креплениями. Поставил сидушку и бак на свои родные места и принялся варить усиление рамы. In your mind, my ways just start to drive you crazy. Never will I go